Гребешок, ты храбро сражался, приготовься признать поражение. А у меня получается. Ну, держись у меня. Я сейчас, маленький квадратный друг! Эй, ты тоже карате изучала? Ну, как тебя зовут? Сэнди! Оу, твоя очередь назвать себя! Я Спанч Боб! Ну ладно, Спанч Боб. Смотри и учись. Ой. Ого. Ты тоже смотри и... Ты мне нравишься, Спанч Боб. Мы станем тверже древесной коры. Ты тоже мне нравишься, Сэнди. А я... Ау! А что это у тебя на голове? Мой воздушный шлем. Можно примерить? Нет, я не могу дышать без него. Мне нужен воздух. Мне тоже.